Нехай за людей не Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста, по возможности Доброжан, а о... организации цель вашего акции, упоминаю. скажем Передаем инвалидные коляски на больницу Пока три, по возможности еще будут, еще передадим да. Хорошим делом занимаетесь. Показывайте, показывайте. Коляски новые, да? Ну это вообще Добрый. с этикетками, да. здравствуйте. Ну, не, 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 она просто снис. А, вот. Ну. это тоже скотч, по удивлению, но вот... Ну, сейчас... Здравствуйте. Здравствуйте.

не, это как-то mm -hmm. переносить. Mm -hmm. А, что у меня с ремнями было, мы надо отдали. Вот это вот складывается, да? Они и... все складываются. Они, они все складываются. складываются. Они вот так вот. Как? Как-то они вот так вот тут служат. Mm -hmm. Может быть, как-то да? Вот так вот наверное, не складывают. Все складывают. Все складывают. Все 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 складывают. Все складывают. Все складывают. Все складывают. наш да, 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 да. Все, да. Все, да. На себе не показывайте. Нет, на себе не показывайте, не ух у нас. <связь> ну, так, вот, все в коляски, а что есть, кадунки. А, ну, надо было сфотографироваться. Что... Ну, вот. это, давай, там, где Марина? Слышишь, Марина тоже фотографируется. Ну,

Держите. Готовы? Да. Есть контакт. На слова благодарности скажите. А еще. Еще сейчас. Да. Учитывая... Что? Сложное, а? Очень сложное время. Любая помощь в виде изделий медицинского назначения в адрес центральной городской больницы, приемного отделения в частности, и кардиологического отделения, это неоценимая помощь, потому что это зачастую без преувеличения помогает спасать жизнь конкретных людей, живых родственников чьих-то матерей и отцов, братьев и детей. Значит, мы очень признательны за эту помощь и она очень востребована. Надеемся, что это не последнее, так скажем, поступление изделия медицинского назначения нам для практической пользы работы здравоохранения. Спасибо mm -hmm. большое. И вам yeah. тоже за вашу работу, за ваш труд, иногда безвозмездный. Ну, на что будем Такие времена mm -hmm. сейчас, да. Мы очень благодарны, на самом деле. Спасибо вам.